Қайырлы күн, құрметті қатысушылар, қайырлы күн, құрметті қала тұрғындары. Добрый день, уважаемые горожане, участники сегодняшнего эфира. Сегодня я, Шакенов Мирас Аркалевич, руководитель проекта «Астана Адалдык Алана», депутат Маслихата города Нур-Султан. Приветствую вас вновь в студии прямого эфира проекта «Астана Адалдык Алана». Как известно, мы проводим цикл прямых эфиров, где встречаемся с руководителями различных государственных структур, государственных служб, управлений акимата и не только акимата, в которых мы свободно общаемся с представителями государственных органов. И в этом эфире вы можете все задать свои прямые вопросы онлайн и получить ответы на интересующиеся вас проблемы. Но сегодня в рамках открытого акимата, слышащего государства, у нас в гостях руководитель управления государственных доходов по Алматинскому району, так что зрители из Алматинского района города Нур-Султан, прошу быть активнее, внимательнее. Сегодня, как я уже сказал, руководитель управления государственных доходов по Алматинскому району Бакиров Ерлан Берикалиевич. Аслан, добрый день. Сегодня мы поговорим о... Тема эфира такая: полнота, своевременность поступления в местный бюджет, налогов и других платежей. Однако, в принципе, вы можете задавать все вопросы, так или иначе связанные с исполнением бюджета, может быть, даже в какой-то степени с расходной частью бюджета. То есть, ну, конечно, это не напрямую не связано с деятельностью управления госдоходов, но, тем не менее, мы можем переадресовать ваши вопросы компетентным органам, которые, в принципе, ведут эти вопросы, или же я могу ответить на часть вопросов. Поэтому, пока наши зрители собираются, наверное, Ерлан Берикалиевич, вы немножко расскажете о своей деятельности, о деятельности управления госдоходов по Алматинскому району, характеристики какие-то приведете. Пожалуйста. Саламат страна. Здравствуйте. Я вкратце хотел бы остановиться на исполнении местного бюджета Алматинского района города Нур-Султан. В этой части хотел бы сказать, что в целом прогноз по государственному бюджету за 2019 год исполнен на 102%. При прогнозе 177,1 миллиард поступило 181,2 миллиарда тенге. По местному бюджету исполнение составило 104%, при доведенном плане 56,1 миллиард, поступление в местный бюджет составило 58,4 миллиарда. В сравнении с аналогичным периодом поступления в местный бюджет уменьшились на 18,9 миллиардов тенге, на что повлияла миграция в рамках реструктуризации района с выделением территории вновь образованный район Байконур. Поступление в местный бюджет, входящий в компетенцию налоговых органов, составили 45,5 миллиардов тенге при плане 47,1 миллиардов тенге. Основной причиной, как я уже сказал, это миграция налогоплательщиков в новый район. Кратко по проведенным мероприятиям с начала года для увеличения поступления в местный бюджет. При проведении мероприятий по изысканию дополнительных резервов налогоплательщиками были представлены дополнительные формы налоговой отчетности в количестве 6645 деклараций. Сумма начисления составила 5 миллиардов 46 миллионов тенге, поступление от которых живыми деньгами составило 2 миллиарда 251 миллион. В целях изыскания дополнительных резервов проведены следующие мероприятия. Отработка и выставление уведомления налогоплательщикам, получившим имущественный доход. Выставление уведомлений налогоплательщикам, занизившим сумму доходов в своих декларациях. Выявление и сокрытие наемных работников, занижение фонда оплаты труда и так далее. В том числе проводилась работа по
мигрантам, по участникам внешнеэкономической деятельности. Основные направления, которые мы отрабатывали для обеспечения поступления местных бюджетов. Иван Берегович, ну, наверное, нашим, не всем зрителям, да, может быть, сразу тут понятно все цифры, которые вы привели, да, потому что, ну, бюджет дело такое, мы, каждый человек, он так или иначе связан с бюджетом, семейный бюджет, но поступление в городской бюджет или там районный бюджет по Алматинскому району, да, вот вы можете просто сказать, бюджет прошлого года, насколько, не то что насколько денег еще поступило по Алматинскому району, и какой это процент от всего городского бюджета нашего местного. Там надо разделить будет местный и республиканский. Может? Да, в целом, если подсчитать, у нас республиканский городской бюджет поступило миллиард, если не ошибаюсь, порядка миллиарда 180 миллионов. Триллиона. Триллион, да. Триллион 280 миллионов, если я не ошибаюсь. В том числе порядка 230 миллиардов поступило от Алматинского района. От Алматинского района. Самый большой у нас, конечно, 70. Ну, там у нас, надо понимать, что там меньше населения, но при этом больше у нас компаний. Да? Да, там основные национальные компании, это в том числе Самрук, группа компаний Самрук, и другие также крупные компании, входящие в 300 крупных компаний, состоящих на мониторинге. Ну, учитывая то, что все-таки мы пока вот в рамках города больше сейчас говорим, да, то есть местный бюджет поступил в Алматинского района 230 миллиардов тенге, правильно я сказал? Да? Нет, это в целом, местный бюджет у нас поступило 58,4 миллиарда. 58,4. Не такая большая сумма местный бюджет перечислена от Алматинского района, если так уж говорить. Но просто мы должны понимать, уважаемые зрители, что почему говорим о местном бюджете сейчас? Ну, не то, что говорим, я акцентирую внимание, потому что санитарная уборка, развитие города, строительство каких-то социальных объектов, так или иначе связанных с развитием города, это все, как правило, местный бюджет. Конечно, есть республиканские трансферты, которые приходят в город, но основные деньги это местного бюджета. Поэтому очень важно, чтобы управление государственных доходов, да, они в местный бюджет перечисляли как можно больше. Ну, понятно, что вы ограничены рамками закона и рамками статей, по которым вы можете изымать местный бюджет. И чтобы нашим зрителям было понятно, ну, наверное, скажите, какие в основном поступления вот местный бюджет идут, из каких налогов он складывается? Основные налоги, которые образуют местный бюджет, это подоходный налог по источнику выплаты 101, 201, социальный налог 101, 301, 101. Это основные налоги, от которых поступление. Больше 2/3, да, получается? Да, также 101, 202 это подоходный налог, необлагаемого источника выплаты, это с доходов индивидуальных предпринимателей, и также с доходов юридических лиц, осуществляющих деятельность в упрощенном режиме, поступает на данный платеж. Также, как вы вот заметили, что сумма небольшая, здесь тоже одну из ключевых позиций занимает это налог на имущество. Оценка, стоимость влияет на сумму налога, также налог на транспортные средства. Вы уже заметили, в том же Сельском районе преобладает больше машин дорогого сегмента, соответственно, объемы, платежи. Это не я заметил, это вы заметили. Мне кажется, достаточно, я бы не стал дифференцировать левый берег, Месяцкие районы, Саракинский, Байконурский, Алматинские районы. Мне кажется, достаточно много дорогих машин ездит по всему городу, включая Алматинском районе. Но вы знаете, вот из вышеперечисленных статей, да, поступлений и складывается местный бюджет.
тот бюджет, на который, собственно говоря, живет город. Ну, понятно, что есть и трансферты, есть республиканский бюджет, но все-таки можно сказать характеристику нашего бюджета, местного бюджета, да, в том, что он стал доходным, и мы уже несколько лет перечисляем. Очень часто говорят, что типа, все деньги там, шли на строительство страны и так далее, и так далее. Город стал уже миллионником, более миллиона проживает, и город, когда становится мегаполисом, он начинает очень много уже появляется много поступлений в местный бюджет. И мы уже несколько лет из бюджета города выплачиваем деньги уже в республиканский бюджет. То есть это, в принципе, большое достижение, то, что город является донором республиканского бюджета. У нас не так много таких регионов, собственно говоря, по Казахстану. Это Алмата, Нур-Султан, Атырау, да, то есть ну, это область там, да, в данном случае. Так что с этой точки зрения бюджет у нас хороший. Скажите, пожалуйста, вот очень часто зрители задают вопрос, да, я прервусь. Уважаемые зрители, напоминаю, что мы находимся в прямом эфире проекта «Астана Адалдык Алан» в рамках открытого слышащего государства, открытости чиновников, государственных структур. Поэтому вы в прямом эфире можете задавать в комментариях все вопросы, они будут отвечены. Кроме того, я запустил трансляцию на своем аккаунте Facebook, также можете и на моем аккаунте Facebook задавать вопросы, я их озвучу в прямом эфире. Кроме того, все ваши вопросы, которые будут в комментариях, даже после того, как эфир пройдет, они не будут забыты, на них будут даны ответы. Очень часто люди, обращаясь ко мне, спрашивают следующее, что ну вот, ходят слухи о том, что имущественный налог будет теперь платиться не в сентябре, а несколько ранее. Можете какие-то комментарии дать? Вы имеете в виду налог на имущество? Да, ну, собственно говоря, мы на имущество, да, мы должны его заплатить до 1 сентября все. Внесены изменения в налоговый кодекс. Налог на имущество оплачивается до 1 октября следующего года, за который вы должны оплачивать налоги. Это связано с тем, что в течение года владельцы меняются, продают, покупают. Чтобы корректные были начисления, после завершения года уполномоченный орган формирует список, подготавливает и предоставляет нам. Соответственно, мы уже знаем, если в течение года квартира была продана, то до момента продажи, значит, мы выставляем налог на имущество одному владельцу, да, а затем другому. Затем другому, да. И платежи должны быть оплачены до 1 октября следующего года. Ну, это удобно, чтобы... А вот то, что нету ли проблем таких, что, как правило, у нас же люди все платят уже там где-то в конце сентября, там, ну, в августе, сентябре, и сразу большая масса денег поступает, ну, так же, как транспортный налог обычно все в конце года платят. Нету ли там какого-то перераспределения по календарному году, выше поднять эти платежи? Такого нету сейчас? Таких мыслей, скажем так. Потому что люди... Вы правильно заметили, хоть и время дается у нас, да, практически мы суммы налогов уже налогоплательщикам доводим до 1 июля, но налогоплательщики оплачивают последние дни. Да, образуются очереди, скопления, да, такое есть, но я думаю, что если все своевременно будут оплачивать, то вот этот промежуток времени, он комфортный, чтобы спокойно оплатить. Ну, у вас есть возможность обратиться к нашим зрителям и призвать их, чтобы они налоги оплачивали не в последний момент. Да, сейчас уже у нас реализована программа с Астана РЦ. Мы все платежи стараемся пораньше, своевременно направлять налогоплательщикам. И на сегодняшний день это очень удобно при оплате коммунальных услуг. Соответственно, также оплатить налоги, никуда ходить не надо. Сейчас у нас очень много приложений, можно онлайн, можно через карточку, не выходя из дома, все вот это оплачивать. Да, на сайте Комитета госдоходов оплата возможна без проблем. Да. Думаю, с каждым годом все легче и легче будет. Ну, то есть цифровизация шагает массой. Да. Вы знаете,
Вы сейчас находитесь в здании департамента антикоррупционной службы. Здесь у нас есть еще один офис вот, Астана Адалдык Аланы. Проект Астана Адалдык Аланы — это в первую очередь проект, направленный с борьбой, ну, с минимизацией бытовой коррупции. Вообще, в принципе, с искоренением. Расскажите, пожалуйста, каким образом у вас сейчас в управлении обстоят дела вот, по антикоррупционному направлению вашей деятельности? На сегодняшний день, я скажу, за 2019 год. Да, ну за 19 год. В принципе, это постоянно системная работа. Да, это проводится системная работа. Нами проведены различные мероприятия, направленные на противодействие коррупции. 22 мероприятия нами были проведены. Учебы, различные, скажем так, такие же камеры были везде поставлены у нас возле каждого инспектора. Микрофон, где вот непосредственно идет контакт с налогоплательщиком, у нас имеется на сегодняшний день. Также есть проверки, где предлагается в случае каких-то неправомерных действий или еще каких-то проявлений. Есть телефоны антикоррупционной службы, есть телефоны наших руководителей, есть телефоны нашей кадровой службы. Могут сразу же по этим телефонам обратиться. Ну, уважаемые зрители, проживающие в Алматинском районе, вот, можете в комментариях написать, насколько вас устраивает доступность управления госдоходов по району Алматы в город Нур-Султан. Каким образом, может быть, вы хотели бы что-либо поменять? Просто вот у нас сейчас очень большая практика идет, ну, у местных исполнительных органов, мы внедряем эту практику, Open Акимат. То есть открытое пространство, Open Акимат. У нас буквально вот сейчас я до обеда был на отчетной встрече Акима района Исиль. И на всех отчетных встречах он начинал свой отчет именно с того, что открыт Open Акимат. Там же, кстати, в Исильском районе, как и в Саракинском, у них в Open Акимате на фронт-офисе работают представители управления госдоходов по району Исиль. То есть очень удобно, легко, без проблем. Вот, поэтому мы очень надеемся на то, чтобы и в районе Алматы вы примете самое активное участие для того, чтобы организовать подобный фронт-офис, для того, чтобы это было очень удобно, в первую очередь, для горожан. Сейчас вот в районе Байконур в ближайшее время будет открыт, поэтому жители района Байконур в районе Исиль будет открыт Open Акимат, и там управление госдоходов также представит своих сотрудников. Это будет удобно. Так что с Акиматом района Алматы вам надо этот вопрос отработать. Отработаем. Да. Самое главное, чтобы жителям города было удобно. Так, я хотел бы попросить, у нас в студии в моей трансляции вопросов нету. Может быть, вопросы есть? Шавкат? Так, ну пока вопросов нет. Я думаю, может быть, пару вопросов, которые все-таки интересуют на сегодняшний день наших налогоплательщиков, граждан. Конечно, озвучивайте, да, мы сейчас. Сейчас как бы активно нам задают вопросы, касающиеся проведения налоговых проверок. Мораторий, кто освобождается. Это как раз связано с трехлетним мораторием, да? Да. На сегодняшний день уже как бы ситуация прояснилась, все уже конкретно есть направление, по которому мы будем работать, кого будем проверять, кого не будем проверять, в том числе попадают под мораторий, это микробизнес, где количество работников составляет не более 15 и доход не выше 30 тысяч МРП, малый бизнес не более 100 работников или доходом не выше 300 тысяч МРП, осуществляющий деятельность в специальном налоговом режиме.
данные налогоплательщики освобождаются от уплаты налогов, при этом они все свои доходы отражают, налоги отражают, но в графе к уплате проставляется То есть 0, да, представляется. Ну, то есть, в принципе, как бы они должны все заполнять, да, то есть все остается по-прежнему. Чтобы мы понимали, чтобы завтра кто-то, решив, что освобождение от налогов, не начал не сдавать отчеты и так далее, и так далее, да? Это как бы и для статистики, и в целом нужная информация. У нас вопросы есть? Также могу предложить еще один вопрос, который интересует наших граждан. В дальнейшем из-за незнания налогового законодательства многие попадают в сложную ситуацию. Это налог, это называется у нас имущественный доход. Это имущественный доход возникает при реализации недвижимого имущества менее 1 года со дня регистрации и реализации. Здесь возникает 10% от суммы Доходов. да. Разница между... Ну, давайте на примере покажем, значит. То есть, Да, вот, допустим, человек купил квартиру за 10 миллионов тенге. Через 8 месяцев продал за 12 миллионов тенге. 2 миллиона тенге это является имущественным доходом и облагается по ставке 10%, что составляет 10 тысяч тенге. но при этом, если он ее продал уже через год, даже Через пускай год, один день прошел, тогда соответственно, он освобождается. Ну, но это распространяется не только на квартиру, это распространяется и на другое имущество, включая автотранспорт, недвижимость и так далее. Вот. Я бы хотел еще, знаете, поговорить о следующем. Вот. Сколько у нас, какие меры принимаются в данный момент к неплательщикам? И много ли их у нас сейчас? Ну, по Алматинскому району, потому что Алматинский район достаточно большой, и по нему уже сделать можно даже срез общества. Да, у нас в Инстаграме есть вопрос. Да, хорошо. В целом у нас на сегодняшний день по всем видам налогов недоимка составляет порядка 4 миллиардов тенге. Это если брать в сравнении с другими регионами, то это сумма небольшая, но при этом, конечно, эту сумму надо нам взыскивать, уменьшать. Для этого мы принимаем все меры, в том числе, хотелось бы отметить, у нас на 1 января 2019 года недоимка по налогу на транспортные средства составлял 2 миллиарда 175 миллионов тенге. Это большая сумма. Это большая сумма, да. При этом количество недоимщиков составляло 60 тысяч налогоплательщиков. Это в процентном отношении. Сколько от всех автовладельцев по району Алматы? Это порядка 50%. 50% автовладельцев района Алматы не платят налоги? Было это на 1 января 2019 года, но на конец года эта цифра составляет 15 тысяч налогоплательщиков на сумму 500 миллионов. Сколько это процентов? Это уже порядка 10%. Ну, еще. Да. Ну, еще раз поэтому обращаемся, наверное, к нашим зрителям, но необходимо еще раз упомянуть о том, что все вовремя налоги должны уплачены быть. Это априори должно быть так. И если вы платите налоги позже, то, соответственно, следует уже и пеня, и, возможно, штрафные санкции. Здесь, вас, наверное, удивила такая большая цифра. Просто в 2018 году была проведена инвентаризация за последние 5 лет. И поэтому сумма недоимки возросла. Вообще, хотелось бы так. Да, меня удивила эта сумма, что если 50% автовладельцев, с ваших слов, в районе Алматы не заплатили транспортный налог, то да, меня это очень сильно удивляет. Да, значит, необходимо все-таки проводить какую-то работу, потому что 50% это огромная сумма. Пусть даже они доплатили там в январе и так далее, но
Да, там, при этом я хотел бы отметить, что еще было начисление по состоянию на 31 декабря, на конец года. Но многие, кто не успел оплатить в декабре, они уже оплачивали в январе. Поэтому такая большая сумма. Но на сегодняшний день эту сумму мы значительно снизили. И вот я говорю, уже порядка 10%. Скажите, пожалуйста, очень много людей тоже обращаются по как раз, ну, у нас, как правило, в конце года всегда идет вал вопросов по уплате налогов, в том числе, ну, в первую очередь, на автотранспорт, точнее. Так вот, очень интересно, у вас на данный момент базы МВД по учету автомобилей и ваши, они синхронизированы каким-то образом? И обмен налажен или нет? Да, на сегодняшний день как бы база существует КАП, комитет административной полиции, лучше говоря, ГАИ, да? Они ежегодно свою базу обновляют. Такая ситуация. Купил, продал, меняется владелец. Таким же образом мы налогоплательщикам предъявляем сумму налогов за период пользования данным автотранспортным средством. И эта база нам предоставляется в автоматическом режиме, она поступает на департамент доходов. В дальнейшем оттуда уже есть у нас программа. Ну, то есть база реплицированная. Да, есть АМБ-программа, она как бы автоматически вычисляет. Уважаемые зрители, я хочу напомнить, что в студии Астана Адалт Калана, проекта, направленного на искоренение бытовой коррупции, в рамках слышащего государства, в рамках ответственности государственных органов находится руководитель управления госдоходов по району Алматы Ерлан Беркалиевич. Вы можете задавать вопросы в прямом эфире, в комментариях на Инстаграме, Фейсбуке, на Ютубе. Все вопросы, ответы на вопросы будут представлены в прямом эфире или затем уже после прямого эфира в комментариях. Поэтому я сейчас попрошу, если у нас есть вопросы в Инстаграме техническую службу попрошу предоставить вопросы из Инстаграма. Ну, хорошо, там некоторые сложности есть. У меня пока вопросов нету, точнее не у меня, а зрителей прямой трансляции, которую запустил я на своей странице Facebook. Вернемся к нашим налогам. Каким образом люди вот очень часто спрашивают, на что идут, ну понятно, что это уже расходная часть налогов, да, и, возможно, вы, может быть, не столь хорошо знаете, но люди часто... у нас появились вопросы, да, давайте, пожалуйста. Так, я здесь не вижу вопросов. Зачитайте вопрос. Зачитайте, пожалуйста. Налоговые говорят ждать до 25 следующего месяца, пока не поступит разъяснение. Вот вопрос. Я имею в виду, что КНП 122 я могу заплатить за себя, как заявитель, а по закону должна на этот же КНП отдать 1% работника. Как оплачивается ОСМС за работника? На оба счета от работника, от работодателя или работник сам должен платить 1% от своей зарплаты. Если платит работодатель, то какой смысл разделить 3%? Я все вопросы зачитаю, да? Могут ли плательщикам единого совокупного платежа лица, предоставляющего имущество? Сейчас каша получится. Я предлагаю аренду все-таки... имущества. На какой срок объявлен мораторий на проверку? Что да. Мораторий, я как уже сказал, это вопрос, которым многие интересуются. Это с 1 января 2020 года до 31 декабря 2022 года. Также здесь прозвучал вопрос по сдаче в аренду имущества. На сегодняшний день в аренду жилье могут сдавать налогоплательщики и выбирать режимы, в том числе по патенту в режиме
патенты могут осуществлять деятельность. Также по единым совокупным платежам, как только что был задан вопрос, также имеют право осуществлять деятельность. Хорошо. У меня параллельно здесь тоже вопрос появился. Кто применяет онлайн ККМ? ККМ – это контроль кассовой машины. Онлайн ККМ применяет практически все налогоплательщики, осуществляющие деятельность Республики Казахстан и осуществляющие прием наличных денежных средств. Освобождаются от применения онлайн ККМ, как раз я только что тоже озвучил, это налогоплательщики, осуществляющие деятельность в режиме патента по сдаче, в том числе по сдаче в аренду жилья, если они денежные средства перечисляют на расчет. Хорошо. Как известно, да, сейчас на данный момент уже контрольно кассовые машины должны быть практически у всех предпринимателей, да, за исключением того, что вы сейчас перечислили. Однако этого не происходит. Такие меры управления госдоходов, пусть Алматинского района, я понимаю, что меры должны так или иначе быть они системными, да, и единообразными во всех районах города, но именно какие меры принимаются к таким предпринимателям? Да, данная работа была в прошлом году проведена, широкомасштабная работа была проведена. Первоначально поэтапная работа была проведена, не поэтапно. Каждый вид деятельности по ОКЭДам, по периодам они переходили на онлайн ККМ. Мы предварительно всех оповещали, в том числе проводили семинары во всех торговых рынках через радиорубку, в том числе через средства массовой информации. Также у нас ездили автобусы с микрофонами, с вывесками, также ставили фронт-офисы, в том числе приглашали работников СОНа, чтобы они на месте выдавали им ключи для получения и регистрации онлайн ККМ. На сегодняшний день практически работа завершена. Есть, конечно, небольшое количество налогоплательщиков, они все время регистрируются по новой. С ними также проводится работа по стопроцентному обеспечению. Иван Берегович, по-прежнему очень многие предприниматели, давайте честно говорить, не работают через контрольно-кассовую машину. Это торговцы в небольших ларьках, там, лоточники и так далее, и так далее. Но скажите, какие меры воздействия предусмотрены в отношении таких продавцов? Да, в прошлом году налоговым управлением по Алматинскому району были проведены 489 проверок, направленных на, как вы сказали, проведение проверок по применению контрольно-кассовых машин. Было выявлено порядка 500 нарушений. Первый раз у нас применяется мера в виде предупреждения. В дальнейшем у нас идут уже штрафные санкции. Какая сумма штрафа предусмотрена? Если не ошибаюсь, 20 тысяч. Так, вот, к сожалению, все вопросы зачитали подряд, да, и некоторые вопросы выпали. Я же говорю, таким образом очень не надо делать. Нужно четко отвечать на каждый поставленный вопрос, иначе у нас каша получается. Поэтому пользователь Avanti 473 спрашивает, зачем каша, вот она как раз таки. Ответьте на вопрос по СМС. Там от меня выше несколько комментариев. Объедините, пожалуйста, в один вопрос. К сожалению, я вот у себя не вижу ваших комментариев. Давайте сделаем следующим образом. Я потом специально зайду, посмотрю и уже в комментариях ответим. Просто СМС это все-таки не по вашей части. Но ставки, они есть. За работника работодатель оплачивает 2%,
и плюс 1% от заработной платы работника. Ну, то есть вы по ставкам можете сказать, а по внедрению, то есть в другое, Да. не ваши ипостаси. Посмотрите, найдите, пожалуйста, вопрос по СМС, как он там прозвучал правильно. Пока есть вопрос, какие меры по имеющимся долгам, какие есть меры по имеющимся долгам физического лица? Меры. Ну, тут Да, СМС здесь, ответить. да. хорошо. Меры, это в основном у нас идут задолженности по местным налогам, это земля и имущество, транспорт. На сегодняшний день нами выставлено 23 тысячи уведомлений о погашении налоговой задолженности по налогу на имущество. 7253 уведомления о погашении налоговой задолженности по земельному налогу. В случае непогашения налоговой задолженности налоговым органам выносится налоговый приказ о взыскании. В дальнейшем налоговый приказ направляется судебным исполнителям, они уже... Частный судебный исполнитель или государственный? Сейчас на сегодняшний день мы отправляем уведомление налогового приказа, отправляем в палату. В палату, они сами это будут. Да, они на сегодняшний день сами распределяют. Раньше мы направляли, теперь это централизованно через палату судебного исполнителя. Ну, то есть меры, штрафные санкции в случае неуплаты, значит, отправляют в палату. Ограничить. Какой срок исковой давности для проведения зачета или возврата сумм, налогов и других обязательных платежей бюджета? Есть срок исковой давности до 1 января 2020 года составляет у нас 5 лет. С 1 января 2020 года по обязательствам, возникающим с 1 января, 3 года. По обязательствам до 1 января 2020 года 5 лет. Ясно. Уважаемые зрители, напоминаю, что мы сейчас находимся в студии Астана Адалдыр Аланы, проекта, призванного искоренить бытовую коррупцию в рамках концепции слышащего государства, открытости государственных органов. У нас сегодня в гостях в прямом эфире руководитель управления государственных доходов района Алматы, город Нур-Султан, Ирлан Берикалиевич. Ирлан Берикалиевич, значит, вопрос поступил следующим образом. Ставка налога на имущество юридического лица. Ставка налога на имущество юридического лица составляет 1,5%. Значит, и еще тут комментарий скорее пользовательницы Аванти, похоже. Да, приобрели уже онлайн ККМ еще полгода назад, отминусовали сумму 50% соцналога за год декларации. В графе налога получилась сумма с минусом. Декларация принята, но разнесена с ошибкой. Что делать? Начисление декларации с минусом у нас не может быть. Самая низкая цифра. Ну, давайте сделаем так. То есть, раз такой вопрос возник, наверное, лучше будет пригласить ее к себе и уже... Да, можем даже телефон записать ее телефон. Надо сделать следующее. Зайти потом на все комментарии и дать ему просто все комментарии в Инстаграме и в Facebook. Я прошу прощения, там был вопрос по ВКО, он у меня что-то исчез. Посмотрите, пожалуйста, транспортный. Как уплатить транспортный налог? Вроде бы, Да. во-первых, потом зайти, посмотреть все вопросы, вам, да, и в следующий четверг у нас, в этот четверг у нас 14:30 Кисель. Сейчас, секундочку. Давайте Какой вопрос? по ВКО, то есть физическое лицо, по транспортному налогу там был вопрос по ВКО. Если задают. Ну, нет, то есть, насколько я помню, просто у меня слетело это все. Физлицо переехало в ВКО,
Но, видимо, машина находится по-прежнему здесь на учете. Каким образом, спрашивается, заплатить транспортный налог? С 2015 года уже введена норма налог на транспортные средства. Раньше оплачивали по месту регистрации автотранспортного средства. На сегодняшний день налог на транспортные средства оплачивается по месту проживания. По месту прописки. Да. То есть ответ Да. следующий. Где прописано, там и платите. Так, есть у нас еще вопросы? По Фейсбуку есть вопросы? Нет. Хорошо. Ну, значит, мы уже достаточно много времени провели, чуть больше даже, чем есть в эфире. Мы обычно 45 минут находимся, но даже больше получилось. Ничего страшного. Еще раз напомню, у нас в гостях был руководитель управления государственных доходов по району Алматы, город Нур-Султан, Ерлан Берикалиевич. Все вопросы после просмотра данного эфира, уже, конечно, уже не прямой эфир будет, вы также можете задать в комментариях. Ерлан Берикалиевич заверил сейчас о том, что они обязательно зайдут и дадут более исчерпывающие, может быть, даже ответы на все возникшие и возникающие в будущем вопросы. Я хочу сказать, мне тут напомнили о том, что сделал анонс. На этой неделе, в четверг, в этой же студии состоится прямой эфир, опять же, в рамках доступности государственных органов с руководителем управления госдоходов района Есиль. Так что добро пожаловать. Спасибо всем большое. Спасибо вам, в первую очередь, что пришли к нам, ответили на вопросы и ответите еще на вопросы. Удачи в таком нелегком труде. Ну и всего доброго всем нашим зрителям. Слава Богу.